И сегодня я снимаю топ-5 интересных фактов о нашей природе. Поехали! Первый факт. Для производства 1 тонны бумаги понадобится от 3,5 до 5 тонн древесины. Нужно будет вырубить 24 дерева. Второй факт. Если взять весь пластик, который выбрасывают люди, и выложить в одну дорожку, можно будет построить ее до Луны и обратно, или обвернуть нашу Землю 4 раза. Третий факт. На Земле ежегодно погибает 30 тысяч животных, а 100 тысяч из них, птиц, млекопитающих и рыб, погибают от выбрасывания целлофановых пакетиков, которые они съедают. Четвертый факт. В Красную книгу занесено очень много растений, таких как ландыш, безвременник веселый, подснежник широколистый. Пятый факт. В Красную книгу занесены очень много видов животных, такие как сивуч, тихоокеанский тюлень, красный или огненный волк, амурский тигр. Ну что ж, вот наше видео подошло к концу. Если ты хочешь жить отлично и знать много, обязательно ставь лайк и подписывайся на мой канал. Пока!